Смотри, какую в лесу кормушку нашли классную. Кафе «Вежливая белка». Даже меню есть. Орехи, шишки, семена. Стол со стульчиком. Вот как круто кто-то придумал. Ага. Она еще свежей краской даже пахнет. Недавно, наверное, кто-то. Вот люди не теряют время на карантине, а занимаются интересными делами. Здесь это из палочек, которые роллы кушают, сделают. Да, точно. Палками, Подставочку. которые роллы делают. Кушают. Так делают. Кстати, тут краска совсем Супер свежая. вообще идея. Еще иногда еще Краской в некоторых пахнет. местах не засохли. Да. Угу. Здорово. Я вот не видел еще таких кормушек. Я тоже. Никогда. Ну так просто. Есть такие вот кормушки даже. Мгм. Но там нет никаких ни столиков, ничего. Просто место для белок. Это такая идея интересная. Кто-то воплотил в жизнь. Класс.